Народная артистка СССР, актриса Чувашского академического драматического театра Вера Кузьмина стала лауреатом престижной театральной премии «Золотая маска». Союз театральных деятелей России высоко оценил ее вклад в развитие национального театрального искусства. Впервые Вера Кузьмина вышла на сцену более 70 лет назад и продолжает радовать зрителей своим мастерством до сих пор. Отметим, что вместе с Верой Кузьминичной этой премии были удостоены такие известные артисты, как Валентин Гафт, Александр Ширвиндт, Иван Краско и многие другие.